Здравствуйте, дорогие телезрители! Начинаем второй урок телепроекта «Чеченский народный танец от А до Я». На втором уроке, в части теории, мы с вами будем говорить о чеченском традиционном парном свадебном танце как основе чеченского традиционного танца. История чеченского танца своими корнями уходит в глубокую древность. Чеченский танец, как вид искусства, очень оригинальный вид. Очень самобытный характер, темперамент и манера исполнения чеченского танца делает его неповторимым и отличительным от всех танцев народов мира. В основе современной чеченской хореографии лежит чеченский традиционный свадебный парный танец. Во время исполнения чеченского традиционного свадебного парного танца на свадьбе одновременно танцевать имеет право только один юноша с одной девушкой. Все остальное не относится к чеченской культуре. Появление второй пары исключается на танцевальной площадке в чеченской танцевальной культуре, потому что появление второй танцевальной пары – это свидетельство тому, что или тамады нету на этой свадьбе, или люди не знают чеченскую культуру, и в-третьих, это неуважение к танцующей паре. То есть в чеченской танцевальной культуре на свадьбе, то ли на вечеринке, или на другом торжественном мероприятии, где объявляется чеченский народный танец, где люди имеют возможность танцевать, танцует традиционно только одна танцевальная пара. Танец начинает юноша, а право завершить танец остается за девушкой. В любое удобное для нее время или место девушка останавливает танец, она кивком головы, маленьким поклоном дает юноше знать, что она прекращает танец, благодарит его за танец. Или может повернуться к нему лицом, двумя-тремя хлопками аплодисментов, дать знак, что она закончила танец. Юноша ведет девушку в танце, юноша задает рисунок танца, юноша определяет рисунок танца, и девушка скромно, проявляя уважение к мужской половине, в танце послушно исполняет тот рисунок, который задает партнер. И насколько он талантлив, насколько он совершенно знает свой танец, настолько и будет зависеть красота этого дуэта. Сегодня на нашем практическом занятии мы с вами будем изучать основные мужские ходы с продвижением вперед. Помогать мне в этом будет солист ансамбля «Войнах» Адам Шабаев. Итак, первым мы сегодня с вами будем изучать ход, шаг с ударом. Он наиболее простой из мужских ходов с продвижением вперед. Пожалуйста. Руки для начала убираем на пояс, чтобы они нам не мешали, и смотрим только на ноги. На счет раз исполняется стремительный шаг вперед, переводя вес тела на него. Шаг, удар. Впереди опорной ноги на пол стопы. Шаг, удар. Шаг, удар. Теперь смотрим, пожалуйста, еще раз. Ход, шаг, удар. Шаг, удар. Шаг, удар. Шаг, удар. Шаг, удар.
Какие руки при исполнении первого хода шаг-удар? Из 6-й позиции руки резко открываются вниз, кисти раскрыты, ладони повернуты вперед. И резко руки закрываются, правая рука во 2-ю позицию, левая рука в 6-ю позицию. Раз. На 2-й шаг с ударом то же самое. При исполнении хода с левой ноги вновь руки возвращаются в положение открытых кистей и резко закрывается 2-я рука во 2-ю, правая в 6-ю. Вот в таком положении. Исполняется ход, шаг с ударом с 2 ног, с правой ноги. И раз, два, раз, два. И таким способом бесконечно исполняется этот ход, насколько это будет необходимо. Резко, раз, и раз, и раз, и... Пожалуйста. Маленький круг. Двойной шаг с ударом. Первооснова этого хода с продвижением вперед, первый ход, шаг с ударом. Добавляется еще один элемент на 4-ю долю одного музыкального такта. Так же, как при исполнении ход, шаг с ударом, исполняется движение, первые 2 движения, и затем добавляется 3-й элемент, и это получается 2-й ход. Точно так же, как при исполнении ход, шаг с ударом, ход, шаг с ударом, и добавляется движение правой ноги, которое подводится к левой ноге. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Первооснова данного хода – это ход, шаг с ударом. Исполняется 2 элемента из первого хода, шаг с ударом. Затем добавляется еще один элемент, движение правой ногой. Пожалуйста. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. И раз, и два. Раз, и два. Спасибо. Под себя, в характере. И раз, и два. На них, на них, на них, на них, на них. Спасибо. Следующий ход, двойной шаг, скользящий. Исполняется также с положения первой прямой позиции ног. Руки фиксируются в первой позиции. Они могут точно так же двигаться, как при исполнении первых 2 ходов, и могут точно с такой же амплитудой руки двигаться, только руки за кисти имеют закрытую форму, не открываются. То есть во многих вариантах исполняется данный ход. Он является, пожалуй, одним из основных ходов традиционных чеченских, традиционном чеченском мужском танце. Шаг с продвижением вперед на правую ногу. Более степенно исполняются все движения. Второй элемент. Впереди ставится нога не с ударом, просто ставится на подушку.
и подводится правая опорная нога скользящим движением к левой ноге, опираясь на подушку левой ноги. Теперь те же элементы повторяются с левой ноги. Шаг на левую ногу, правая нога остается впереди на подушку, и скользящим движением левая нога подводится до середины стопы правой опорной ноги. Правая нога, шаг, левая на подушку, подвели правую. Левая нога, шаг, правую ножку поставили на подушку, подвели левую. Первая прямая, пятки вместе. На счет раз, шаг на правую ногу, левую, на счет два ставим впереди правой. На счет три подводим правую ногу к левой ноге, до середины стопы. Обратите внимание. Затем те же элементы исполняются с левой ноги. Шаг на левую ногу, правую поставили впереди на подушку и подвели к правой ноге левую скользящим движением. На правую ногу. Раз и два. Раз и два. И раз, два, три. Раз, два, три. Руки в первой позиции. И раз, два. Раз, два. Раз, два. Теперь мы с вами продемонстрируем, какие руки могут быть использованы при исполнении данного хода. Если при исполнении первых двух ходов, ход, шаг с ударом, ход двойной шаг с ударом, можно использовать только одни руки, открытая и закрытая форма. А при исполнении данного хода, третьего хода, двойной шаг скользящий, исполняется неограниченное положение рук. Также могут использоваться руки, которые использовались при исполнении первых двух ходов. Объясняю. Ноги мягко, руки также, подобно ногам, более сдержанно и открывается, и закрывается. Теперь такие же руки с такой же амплитудой, только без открытия кисти. В закрытой форме. Можно? Закрытые руки. Это второй вариант при исполнении третьего хода, двойной шаг скользящий. Пожалуйста. При исполнении третьего хода, двойной шаг скользящий, какие руки могут быть дополнительно еще использованы. Первая позиция рук, вторая позиция рук, третья позиция рук, через восьмой связующий, четвертая позиция рук, девятая, и торжественно через сторону опускаем в первую позицию. Пожалуйста, Адам, продемонстрируйте нам при исполнении хода по кругу. Пожалуйста, четкие удары. И раз. И раз. Раз. И раз. Спокойно. Иди до конца.
ход, шаг со скоком. Характерный именно для горского чеченского мужского танца. На счет раз ноги в первой прямой позиции, руки в шестой позиции. На счет раз резким движением, поступательно, на правую ногу шаг с ударом. Раз, руки точно так же открытыми кистями, ладонями вперед. И на счет два резкий соскок на маленькое деми-плие, на маленькое плие опорной ноги. И левая нога поднимается коленом вперед, щиколотка возле опорной ноги, колено опорной ноги. Два. Затем тот же элемент исполняется с левой ноги. И раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Боком. Руки в шестой. Ноги в первой прямой. На счет раз. Шаг с ударом на правую ногу. Руки открываются. Вниз. Кисти открыты. Ладони вперед. Раз. И. Левая нога согнутая в колени. Подъем вытянут. Вниз. Щиколотка возле колена опорной ноги. Те же два элемента исполняем с левой ноги. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Если поднята левая нога, значит, навстречу в противоход закрывается во вторую позицию правая рука. При исполнении хода с левой ноги закрывается левая рука на грудь, правая нога, согнутая в колени, в противоход правой ноги. Пожалуйста. Раз, и раз, раз, и два, и раз, и два, и. Резко, и раз, и два, и маленький круг. Следующий ход – переменный шаг со скоком. В основе данного хода 3 простых шага и шаг со скоком на четвертую долю такта. На первые 3 доли музыкального такта мы с вами делаем 3 шага равномерных. Раз, два, три, соскок. Раз, два, три, соскок. Раз, два, три, соскок. Сейчас мы с вами изучим руки, которые в сочетании исполняются с данным ходом переменный шаг-соскок. Руки также из 6-й позиции. Открываются открытыми ладонями в 4-ю позицию. На 2-ю долю такта закрывается. На 3-ю долю такта открывается. И на 4-ю долю закрывается. Правая рука на грудь. Левая рука в 6-ю позицию. При исполнении данного хода с левой ноги точно так же исполняются все элементы. Руки открываются в стороны, ладонями кверху, кисти закрываются, ладонями вниз. Кисти открываются ладонями кверху. И теперь левая рука в противоход правой ноге закрывается во 2-ю, а правая в 6-ю. Пожалуйста. И раз, и два, и раз, и два, и раз, и
два, и раз, и два, и. Теперь мы с вами сведем движение ног, переменный шаг со скоком, и руки в сочетании с данным ходом, с продвижением вперед. Пожалуйста, оркестр, очень медленно. Можно. Соскок. Раз, и два соскок. Раз, и два соскок. Следующий ход – шаг со скоком под себя, с продвижением вперед. Исполняется первый элемент движения. Повторяется из первого, второго хода. Шаг, руки ладонями, кисти открыты вперед. Шаг на правую ногу. Резко закрываются руки, правая рука на грудь, левая в шестую, а опорная нога, соскок делает колено согнуто опорной ноги. И правая нога, левая нога, вытянутый подъем, щиколотка возле колена. Объясняю еще раз. Шаг с ударом на правую ногу. Шаг, соскок, сесть на маленькое плие. Шаг, соскок, сесть на маленькое плие с левой ноги. С правой шаг, соскок, с левой шаг, соскок. Опорная нога уходит в маленькое деми-плие. Все элементы исполняются резко в характере горского чеченского танца. Шаг на правую ногу. Ход исполняется с правой ноги, пожалуйста. И раз, и два, и раз, и два, и. Опорная нога уходит в деми-плие, работающая нога, подъем вытянут, и щиколоткой работающая нога, поднятая, колено вперед направлено, щиколотка прижата к колену опорной ноги. Вот в таком положении. И шаг, и два, и раз, и. Резкие движения. И раз, на плие, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Следующий ход – шаг со скоком под себя, комбинированный ход. Исполняется по первой прямой позиции ног, руки в шестой позиции. На счет «и» нога поднимается правая до колена, и на счет «раз» делает поступательное движение вперед. Руки открываются ладонями. Левая рука, ладонь открыта вправо, правая рука, ладонь направлена вперед. И резким движением, не отрывая правую ногу от пола, переводя ее на подушку опорной ноги, левая нога скользящим движением подводится к правой ноге. И, еще раз повторяем, раз, и. Еще раз. Раз, и. Еще раз. Раз, и. Это первая часть хода. И раз, и два, и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два. И
и раз. И раз, и два, и раз, и. Назад так, правая нога, раз, и два. Маленький круг. И резче. Подтянулись. Следующий ход – шаг со скоком, с акцентом к себе. Первооснова данного хода – предыдущий ход – шаг со скоком под себя. Первые два элемента повторяются одинаково. Шаг. Теперь левая нога делает резкое движение вперед. И на два тоже из положения, как в предыдущем ходе. Опорная нога в маленькое плие, поднятая нога, колено направлено вперед, щиколотка прижата к колену опорной ноги. Тот же элемент повторяется с левой ноги. Шаг через вперед, движение к себе, резкое движение. И шаг, два. Шаг, два. Через проходящее движение по направлению вперед, вытянутая до предела нога, резким акцентом собирается колено опорной ноги щиколоткой, прижимая щиколоткой. На счет раз с правой ноги. И раз, резкое движение, направление вперед левой ноги. И к себе два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. На счет раз с правой ноги. И раз, и два, и раз, и два, и. И раз, и два, и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два, и. Раз, и два, и раз, и два, и раз, и два, и подтянулись, и. Следующий ход – шаг со скоком с высокого полупальца опорной ноги на целую стопу. Исходное положение – первая прямая позиция ног, руки в первой позиции. На счет раз. Теперь мы с вами будем изучать руки в сочетании с ходом шаг со скоком с высокого полупальца на маленькое демиплие. На счет раз руки в позиции. Левая рука открыта кистью на правой стороне груди. Правая рука закрыта в шестую. Кисть тоже открыта. И резкий соскок. И. Два. И. Раз. И руки в первую позицию. Два. И. Раз. И. Два. И. Раз. Это наиболее сложный, манерный, характерный ход мужского чеченского танца. И при изучении надо очень тщательно изучить все элементы, чтобы в сочетании их делать правильно. Еще раз, одни ноги без рук. На счет раз на подушку правой ноги становимся на высокие полупальцы и резкий соскок на правую ногу на маленькое демиплие. И два, и правая, и левая, и правая, и левая, и. Руки с первой позиции. Раз, и два, и раз, и два. Голова
делает поворот в сторону открытой кисти. В данном случае в левую сторону. И в правую сторону. И влево. И вправо. Ход с высокого полупальца, соскок на деми-плие. Пожалуйста. 4 удара. И раз, и два. Хорошо. Следующий ход, шаг со скоком, затяжной ход, горский характер исполнения данного движения. Мы с вами сейчас изучим именно движение ног, затем рук в отдельности. Шаг, поступательный шаг на правую ногу, динамично вперед. И насколько это возможно, вперед делается больше шаг. И раз, сзади нога вытягивается, и делается соскок, и пальцы согнутой ноги возле пятки опорной ноги. И стопа ставится именно на пальцы согнутой ноги. Изучаем движение ног. На счет. И раз, и соскок. Опорная нога тоже уходит на деми-плие. Согнутая нога на пальцы возле пятки опорной ноги. Левая нога. И раз, и два, и раз, и два, и. Руки. Как при исполнении первого хода, шаг с ударом. Резко руки открываются ладонями вперед. Правая рука во вторую, левая рука в шестую. И затем наоборот, когда с левой ноги. Раз, и раз, и два, и. Эти руки вам знакомы. Пожалуйста, такой затяжной шаг, стремительный шаг правой ногой вперед, широкий. Левая нога вытягивается в колени и в подъеме, и резкий соскок на опорную ногу. И два, и раз, и два, и. Движение ног в сочетании с положениями рук. Пожалуйста. Вместе. И раз, и два, и раз, и. На данном практическом занятии мы с вами изучили 10 основных мужских ходов с продвижением вперед.
Thank you.